Угроза подтопления этой весной может нависнуть над деревней, которая ранее не входила в зону риска. Водные потоки в Храпово придут с ближайших снежных холмов, которые этой зимой разрослись до небывалых размеров. Тонны снега привезли из Рязани и сбросили в деревне вопреки всем существующим правилам. Почему мусоровозы едут в обход разрешенной свалки, узнал Вячеслав Астафьев. На этой площадке сотни тонн снега. КАМАЗы привозят его сюда с городских улиц. На первый взгляд, место для свалки удобное, окраина города, да и от людских глаз грязной снежной коми скрывает высокий бетонный забор. Но это соседство не понравилось жителям села Храпово. Там навалили ужасно сколько. Снег с грязью, с мусором. Находится на возвышенности, и во время весны, во время таяния снега, значит, все это пойдет в нашу небольшую вот речку, течет Бобровка. Эта Бобровочка, небольшая река, попадает в Павловку. Если мы разрешим сейчас свалить снег сюда, то здесь войдет в привычку, начнется со снега, а закончится мусором свалка. Наталья Волкова обратилась в административно-техническую инспекцию. Первые результаты расследования уже известны. Ряд предприятий свозили туда несанкционированное место, оборудовали для вывоза снега и сваливали туда снег. Нами была проведена работа, были зафиксированы фотосъемкой данные машины, и в данный момент времени проводим расследование по выявлению принадлежности данных автомобилей для дальнейшего применения мер административного воздействия. Только в январе инспекторы зафиксировали около сотни подобных нарушений. В списке нарушителей как физические лица, водители КАМАЗов, так и руководители в основном небольших коммерческих предприятий. Сваливают в несанкционированные места снег для того, чтобы уходить от уплаты денег за сваливание снега в непредусмотренное место. Получается себе дороже. Руководителям предприятий за это нарушение грозит штраф до 50 тысяч рублей. Куда дешевле привезти снег на единственную в городе разрешенную для вывоза снега площадку во враг к Солочинскому посту ДПС. Растаявший по весне он не попадет с полыми водами в Аку и никому не причинит вреда. Вячеслав Астафьев, Игорь Бакланов, Александр Бредехин, Вести, Рязань.